Проверка связи. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все? Коллеги, всем самое доброе утро. Я прошу вас всех занимать свои места. Время 10:02. Я думаю, что, наверное, нам надо начинать, если мы хотим двигаться по программе и успеть все сделать вовремя. Да. Не, у меня все есть. Так. Видите, камера вот так. Как вам удобно, вы можете нам говорить. Принципиально. Я не вижу. Хорошо. Коллеги, до того, как мы начнем с вами работать, у нас ведется аудиотрансляция на муниципальные библиотеки и на коллег, кто к нам присоединился. Поэтому у меня убедительная просьба ко всем говорить в микрофон, вопросы задавать в микрофон, отвечать тоже в микрофон, потому что иначе коллеги по обратную сторону нашей конференции аудиосвязи не услышат нас. Поэтому вот такая небольшая ремарочка. Наташа, давай начинаем. Да, начинаем. Давайте начнем нашу площадку первого регионального съезда ЦПТИ Республики Коми. Хотелось бы вам сейчас представить всех участников, которые вот такого импровизированного у нас круглого стола. Тихонова Юлия Павловна, заместитель начальника отдела инновационной и промышленной политики Министерства экономического развития и промышленности Республики Коми. Просужих Алексей Анатольевич, директор Национальной библиотеки Республики Коми. Меркурьева Ирина Анатольевна, начальник технического отдела ООО «Газпром Трансгаз Ухта». Комова Юлия Владимировна, к сожалению, у нас сегодня приболела, не сможет присутствовать, поэтому к нам пришла Печерская Любовь Бореевна, патентной поверенной Российской Федерации. И Никонова Светлана Александровна, проректор по образовательной и научной деятельности Краксил. Кроме того, у нас на дистанте, так скажем, да, на дистанте присутствуют Шарак Глеб Витальевич, президент Ассоциации центров поддержки технологий и инноваций Российской Федерации, город Санкт-Петербург, и также представители Ухтинского государственного технического университета. Поэтому я предлагаю начать и предоставляю для приветственного слова Алексею Анатольевичу Просужих. Сам сказал, сам не включил. Еще раз, коллеги, всем самое доброе утро. Я искренне рад приветствовать вас на нашем сегодняшнем мероприятии, на нашем сегодняшнем форуме. Мне радостно, что вы откликнулись на это мероприятие. Ну и вот этот съезд центров поддержки технологий и инноваций, который мы сегодня проводим, он в Республике Коми первый. У нас сегодня создано 4 таких центра технологий и инноваций на территории Республики Коми. Но я с удовольствием всегда вспоминаю 2012 год, когда это судьбоносное решение о создании этого центра в республике было принято. И на базе Национальной библиотеки, как главного хранилища патентов, начиная с 50-х годов, образовался вот этот Центр поддержки технологий и инноваций. Мы растем, мы двигаемся вперед. Нам удалось выйти из группы отстающих регионов Российской Федерации по инновациям, по технологическим решениям, по изобретательству. Вот, и это очень отрадно. В следующем году Национальная библиотека будет праздновать 185 лет, и в ноябре с 1 по 2, ориентировочно пока даты говорю, в Республике Коми состоится съезд Центров технологий и инноваций Российской Федерации. То есть мы будем принимать очень большое мероприятие. Я очень надеюсь на поддержку со стороны «Газпрома». Гайворонскому письмо мы направили в части того, чтобы первый день съезда провести в Сыктывкаре, а второй день съезда провести в Ухте, показать наши промышленные предприятия, промышленную базу и наш потенциал роста с точки зрения изобретательской активности, тем более нам на самом деле есть что показывать.
сегодняшнем мероприятии я всем желаю плодотворной работы. Мы постарались не насыщать большим количеством докладов, научной тематики, постарались сделать доклады простым языком, обычным, понятным для жителей. Я очень рад, что к этому мероприятию присоединились высшие учебные заведения Республики Коми, Сыктывкарский лесной институт, Сыктывкарский государственный университет, Ухтинский государственный университет. Ну и, конечно же, слова благодарности Академии государственной службы управления за то, что приняли и предоставили площадку для проведения нашего сегодняшнего мероприятия. Все, удачи нам всем. Давайте, наверное, продолжим. И слово мы предоставим нашему партнеру, без которого, наверное, это мероприятие также было бы невозможным. Это Министерство экономики и промышленности Республики Коми и наш большой друг, человек, который всегда поддерживает инициативы Национальной библиотеки, Юлия Павловна Тихонова. Пожалуйста, вам слово. Спасибо. Позвольте тоже от имени руководства Министерства экономического развития и промышленности вас всех поприветствовать на таком первом региональном съезде Центров поддержки технологий и инноваций. Думаю, наверное, без преувеличения можно сказать, что сегодня тут собрались все наши основные помощники в вопросах развития инновационной сферы. Это в первую очередь Центр поддержки технологий и инноваций на базе Национальной библиотеки, на базе Коми научного центра, наши давние тоже друзья, Академии госслужбы и, что очень приятно, на базе промышленного предприятия Трансгаз Ухта. Как уже отметил Алексей Анатольевич, эта работа началась еще в 2012 году. И вот хотелось бы выразить большую благодарность Национальной библиотеке, которая взяла на себя эту миссию по созданию, по развитию таких центров. И сегодня, я думаю, мы можем сказать, что у нас изобретатели, наши новаторы, предприятия могут в свободном доступе как минимум получать консультации по инновационной тематике, оформлять патенты. В общем, у них есть куда прийти, проконсультироваться, оформить свои изобретения и результаты интеллектуальной деятельности. И что еще хотелось бы отметить, что очень много работы проводится с молодежью. И, конечно же, это значит, что у нас есть будущее, есть потенциал, что будет дальше кому развивать наши инновации, что у нас есть поколение активной молодежи, которая будет уже самореализовываться через новаторство. Предлагаю сегодня нам всем поделиться опытом, обсудить тот уже объем проделанной работы, который мы все с вами сделали. Ну и, конечно же, наметить наши дальнейшие задачи. В первую очередь, это самый острый вопрос – это внедрение дальнейшее наших изобретений, инноваций с тем, чтобы они не оставались в виде оформленного РИД, как вот на бумаге в виде патента, а именно внедрялись в производство. Всем спасибо. И я продолжаем дальше. Предоставляю слово Глебу Витальевичу Шарагу, президенту Ассоциации Центров поддержки технологий и инноваций, город Санкт-Петербург. Глеб Витальевич, здравствуйте. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я должен появиться на импровизированном экране. Микрофон работает, видео работает. Глеб Витальевич, пожалуйста, расскажите об ассоциации, о возможностях, о преимуществах участия в партнерстве ассоциации. Пожалуйста, вам слово. Уважаемые коллеги, прежде чем начать, еще раз хотел бы всех поприветствовать, всех поздравить с таким знаменательным событием, да, что вот первый, насколько я знаю, региональный съезд ЦПТИ случился именно в Республике Коми. Республика Коми по праву является одной из наиболее активных республик, вообще субъектов нашей страны в этом вопросе. Уже вот в 2012 году, да, буквально через полгода, там, чуть больше, если не ошибаюсь, по календарю, с момента, в принципе, появления сети ЦПТИ в Российской Федерации был запущен центр у вас. Коллеги, подскажите, пожалуйста, презентацию мою видно, да, на экране? Все видно, да? Вот так лучше, да, на весь экран, наверное. А развернуть ее как-то возможно? Да, конечно.
Коллеги, да, пока запускаюсь, хотел заранее извиниться, если вы вдруг услышите непреднамеренный тык-дым. Это у меня с утра домашнее животное решило, что спать хватит, хозяин работает, и начала бегать по квартире. Так, вот, коллеги, заработало, да? Нет. Алло? Коллеги? Сейчас видим неразвернутую презентацию, просто окно PowerPoint. Слайд-шоу, пожалуйста, нажмите. Так, Насколько я помню, это должно быть там. нажато. Начать сначала. Вот сейчас развернул на весь экран. У вас сейчас режим докладчика включен. Так, Просто мы видим как раз часть, которая предназначена для докладчика. так. Так, в слайд-шоу зайдите, пожалуйста, еще раз. Да-да-да, так вот я вот его и запустил. Начал сначала. Начать сначала. Слайд-шоу, да, надо именно запустить? Уберите режим докладчика. Справа галочка. Так, пробуем И теперь заново. сначала. Так. Нет? Нажал, Так. убрал. Совместный доступ еще раз нажмите, и целиком тогда на весь экран. Вы, скорее всего, предоставили доступ именно к окну PowerPoint. Давайте. Так, коллеги, вот так должно быть лучше. Да, так намного Всё, лучше, отлично. спасибо. Итак, уважаемые коллеги, я постараюсь сегодня как можно вкратце и как можно более информативно рассказать вам про ассоциацию ЦПТИ, акцентируясь на мероприятиях, которые мы проводим на разных уровнях и с разными партнерами, да, из ЦПТИ по нашей стране, и постараюсь заинтересовать вас, да, для участия в самой ассоциации, для вступления в нее, в ее проектах и, возможно, создания каких-то совместных новых продуктов. Меня зовут Шарак Глеб, я являюсь президентом Ассоциации Центров поддержки технологий и инноваций, которая была создана в 2018 году, то есть уже почти что, да, в следующем году у нас такой небольшой, наверное, юбилей намечается в 2022, да, в середине. Главной целью ассоциации, с которой она была создана, является как раз-таки реализация политики и мероприятий, связанных с развитием сферы интеллектуальной собственности в территории Российской Федерации за ее пределами, как с участием, да, непосредственно центров поддержки, которые открыты в Российской Федерации, также партнеров, также школ, о чем я буду говорить чуть дальше, университетов. То есть ассоциация хоть и называется, да, по формальному признаку именно центров поддержки технологий и инноваций, но тем не менее партнерами и друзьями, да, и участниками могут являться не только утвержденные, да, центры, но и в том числе просто люди, организации, которые заинтересованы в ее деятельности, которые так или иначе занимаются и касаются вопросов интеллектуальной собственности, отдельных ее аспектов, или даже в том числе, да, само собой, изобретателей. Миссия ассоциации, как прописана, и как мы ее видим, и чего мы стараемся добиться, это содействие развитию всей сети ЦПТИ в Российской Федерации, которая на данный момент в мире является самой крупной, и превратить именно всю эту сеть и непосредственно каждое ЦПТИ в отдельности, да, в регионах в своего рода ядро экосистемы инновационного роста экономики. Чуть дальше я продемонстрирую, как мы это видим и как мы этого хотим добиться, поэтому пока что не буду здесь задерживаться чуть подробнее. За время существования мы заключили соглашение о сотрудничестве, да, и выступаем в качестве партнеров с разными организациями, как международными, такими как Всемирная организация интеллектуальной собственности, которая непосредственно запустила проект ЦПТИ. Это Европейская экономическая комиссия ООН, где мы участвуем в работе нескольких комитетов и рабочих групп, о чем я также буду говорить далее. Само собой, Роспатент и Федеральный институт промышленной собственности в нашей стране. Последние 2 года мы активно сотрудничаем с Киргизпатентом, с Киргизским национальным ведомством, о чем я тоже расскажу чуть подробнее в дальнейшем, Советом Федерации, нашим университетом 2035, международными фондами, вот Центр международного сотрудничества КАДУЦЕЙ, да, на экране, и коллеги санкт-петербургских патентных поверенных, собственно, сами мы базируемся в Санкт-Петербурге, и коллеги активно принимают участие в наших мероприятиях, да, и как
участники и как в том числе соорганизаторы. Само собой, это не все партнеры. Мы как раз вчера с коллегами обсуждали, кого же включить на этот слайд. Но если мы будем включать сюда все ЦПТИ, да, которые входят в нашу сеть, все школы, предприятия, все там, юридические фирмы, да, и просто фирмы по интеллектуальной собственности, то слайд бы был, наверное, просто невероятно огромный, поэтому здесь я перечислил таких, скажем, ключевых, да, партнеров, никого не хотелось, что называется, обидеть. Всех наших партнеров, друзей и коллег мы очень любим и ценим. Итак, возвращаясь, да, к моменту по поводу ядра экосистемы инноваций, про которую я затронул в самом начале, здесь перед вами находятся наши основные задачи, которые мы перед собой ставим. Собственно, мы проводим целый ряд мероприятий, которые направлены как на развитие нормативно-правовой базы в области интеллектуальной собственности, не только на территории Российской Федерации, но и за ее пределами, да, вот к чему были упомянуты международные организации в качестве наших партнеров. Также, помимо того, что мы разрабатываем и реализовываем сами эти мероприятия, мы содействуем всем заинтересованным компаниям, вузам, ЦПТИ, да, субъектам в реализации их политики интеллектуальной собственности и стараемся обеспечить всех участников оборота интеллектуальной собственности инструментами, знаниями, возможностями, ресурсами для успешного развития. Собственно, вот, да, пути решения вот этих задач, которые перед нами стоят, да, помимо таких довольно понятных и широких, которые были на прошлом слайде, это как раз-таки создать систему формирования новых знаний, поскольку в любом случае, да, интеллектуальная собственность в первую очередь подразумевает под собой, да, объекты интеллектуальной собственности, в которые, ну, в некотором смысле можно поставить равно со знаниями, да, на базе которых они созданы. И второе, наверное, наиболее важное, наиболее трудоемкое, наиболее такое энергозатратное, времязатратное, это формирование системы взаимодействия всех структур, полномочия в которых входят вопросы интеллектуальной собственности. Принцип основной, которым мы действуем, это синергия усилий, глобальная вовлеченность. Мы искренне верим, что, когда в старой притче, вместе мы определенно сильнее, само собой, не у всех ЦПТИ, не у всех регионов, да, одинаковые возможности, одинаковые ресурсы, и чем больше нас, да, будет вовлечено в ту или иную деятельность, тем эффективнее, более профессионально мы сможем деятельность реализовывать. Именно обмен опытом, объединение компетенций, вовлечение максимально возможного числа субъектов инновационной инфраструктуры, как в регионе, да, так и на федеральном уровне, только это позволит усилять, да, еще больше укреплять и показывать наиболее высокую эффективность действия, да, работы ЦПТИ Российской Федерации, и постараемся, да, собственно, передать наш опыт коллегам за рубежом. Основными направлениями деятельности, которыми мы занимаемся, является, собственно, содействие в разработке политики и регламентов в сфере интеллектуальной собственности предприятиям и организациям. Вы наверняка знаете, что такую работу ведет Всемирная организация интеллектуальной собственности. Мы с коллегами как раз-таки участвуем в заседаниях рабочих групп по политикам, в частности, для образовательных учреждений. Мы участвуем в национальных семинарах выездных, ну, некогда выездных, пока карантин все это дело приостановилось, где ВАИС, коллеги, да, эксперты вот как раз по политике приезжают в регионы и рассказывают о том, как эти политики могут выглядеть и как их правильно внедрить. Развитие образовательных платформ, да, знания, про которые я уже говорил, через создание программ высшего и дополнительного образования, как для взрослых, да, если мы говорим про бакалавриат, магистратуру, дополнительное профессиональное образование, бакалавриат, если мы говорим про студентов, да, которые, наверное, не совсем дети, но и в том числе для школьников, о чем также буду говорить чуть дальше. Мы и сами, и помогаем нашим коллегам проводить конференциальные мероприятия. Вот уже сегодня не первый раз, да, участвуем в конференция, которую проводит Национальная библиотека Республики Коми, которой спасибо большое и за приглашение, и за возможность участия, да, и мы, как всегда, рады оказывать
любую поддержку, да, которая возможна с нашей стороны. Мы ведем научно-исследовательские проекты, как совместно с субъектами, так и на федеральном уровне, и также несколько исследований проходит у нас совместно с ВАИС и вот с ЕКОН, о которых я упоминал. У нас есть целая линейка конкурсных мероприятий, как для школьников, так и для студентов, так и для взрослых, так как для физлиц, так и для юрлиц. И одно из наших таких последних нововведений мы пытаемся внедрить, да, любовь к интеллектуальной собственности уже начиная с детского сада, тоже потом об этом чуть позже скажу подробнее. И мы ведем активную издательскую деятельность. Соответственно, мы публикуем всевозможные брошюры, учебные пособия, методички для школ, для вузов, для детей, для взрослых. Очень рады, что наши коллеги подхватили такую инициативу, о чем я тоже упомяну, и пытаемся, собственно, ввести такую деятельность, чтобы как можно больше людей в открытом доступе имели информацию по интеллектуальной собственности, да, и любой, кто хотел бы, может быть, углубить свои знания, структурировать свои знания, привести какие-то новые, могли обращаться. Возвращаясь еще раз, хотелось бы остановиться на образовательной деятельности, так как мы считаем, одна из ключевых вообще в вопросах развития интеллектуальной собственности, да, и культуры интеллектуальной собственности в целом. Ассоциация ЦПТИ, да, и ее члены участвуют в модернизации федеральных государственных образовательных стандартов по направлению магистратуры 270408, как вы видите на экране, непосредственно управление интеллектуальной собственностью. Мы помогаем разрабатывать образовательные программы и учебные планы для лицензирования по этому направлению вузов Российской Федерации. На данный момент таких вузов 3. Это 2 санкт-петербургских, ИТМО и ГЭУ, да, Государственный экономический университет. И также вот из последних в прошлом году лицензию получил Новгородский государственный университет имени Ярослава Мудрого. Мы участвуем в разработке тестовых заданий и сопровождении Олимпиады. Я профессионал в тех вопросах, которые касаются интеллектуальной собственности. Мы, участники и эксперты ассоциации, занимаются экспертизой учебно-методических материалов, которые позволяют как раз-таки, да, в соответствии с нормами и с требованиями УМО по направлению 27.4.0 получить, собственно, и гриф, да, то есть, соответственно, чтобы информация в них была максимально правильная, максимально доступная и максимально сертифицирована, да, в каком-то ключе. Вообще, в целом, как видится наше взаимодействие с вузами? Безусловно, вузы являются прежде всего, да, стандартное выражение, кузницей кадров будущих для субъектов Российской Федерации, да, и в принципе для всей страны. И также является непосредственно домом знаний, да, где все знания, во-первых, преподаются, да, и где также ученики в рамках проектной деятельности, в рамках какой-то конкурсной деятельности, в рамках факультативной деятельности могут вести непосредственно научные разработки, да, в рамках которых как раз возникают результаты интеллектуальной деятельности. И тем самым то, что стараемся делать и мы сами непосредственно, и к чему мы призываем наших коллег в регионах, это то, чтобы они выступали вроде, как уже говорилось, да, вот этого ядра экосистемы, то есть небольшого связующего звена. Ассоциация ЦПТИ, да, и в регионах, и в Санкт-Петербурге участвуют непосредственно в деятельности университетов вот через возможные, да, варианты взаимодействия, которые были перечислены позже, точнее ранее, но и также ведут активную беседу, диалог с заинтересованными лицами в самих субъектах, да, то есть с предприятиями, которые ищут какие-то новые решения, и на уровне, там, в том числе, может быть, правительств. Дальше мы говорим про какие-то муниципальные, региональные, федеральные программы. И, собственно, мы пытаемся сделать так, чтобы как раз-таки университеты, да, сподвигнуть университеты, передать им информацию о том, что сейчас наиболее важно и интересно, да, субъекту в первую очередь, чтобы исследования, которые проводились в университете, опять-таки там, с привлечением, в том числе, возможно, если потребуется, экспертов от ассоциации, были направлены на решение поставленных задач и проблем, и чтобы результаты интеллектуальной деятельности, да, соответственно, в дальнейшем надеемся, что охраняемые, да, уже имеющиеся патенты, чтобы, собственно, как раз таки все эти знания, весь этот багаж новых решений оставался как раз таки в субъекте, что вот этот цикл, скажем так, да, был наиболее
выгоден всем его участникам, да, а не просто исследование само в себе. В рамках конкурсной деятельности, про которые мы говорили, они проводятся, как я уже говорил, для абсолютно разных уровней участников. Это и для учреждений среднего образования, и дополнительного образования детей. В нем участвуют центры детского творчества, участвуют университеты. В каждом субъекте Российской Федерации мы стараемся поощрить и выделить отдельные структуры, потому что, ну, само собой, страна у нас большая, да, участников много, поэтому именно в каждом субъекте мы пытаемся выделить тех, кто наиболее активно работает, и непосредственно доводим эту информацию, в том числе до руководства субъектов. И вообще, в принципе, вот эта целая система конкурсов, которую мы развили, позволяет вовлечь, скажем так, да, детей, если мы говорим там, про первую ступень, да, вот там, с детского сада, там, со школы, чтобы они продолжали как раз интересоваться интеллектуальной собственностью уже в дальнейшем на уровне вузов, чтобы по выходу из вуза они работали на предприятиях, продолжали свою интеллектуальную деятельность, возможно, предприятия, да, или сами уже как сотрудники предприятия участвовали, чтобы, ну и так далее, и так далее, и так далее. Я думаю, что логика ясна. Несколько примеров таких мероприятий, да, про которые я говорил, чтобы не быть голословным. Одно из, наверное, наших самых больших, и в котором Республика Коми уже на протяжении многих лет принимает активное участие, это международный научно-практический конкурс «Школьный патент», в котором у нас, который проходит уже вот в этом году, в следующем году будут подведены итоги 13-го конкурса, который ежегодно охватывает более порядка 1500 средних школьников, да, и работают в разных регионах нашей страны, плюс активно принимает участие Республика Беларусь, в которой есть 2 у нас региональные дирекции. Киргизская республика, да, на базе Киргизпатента проводит такой конкурс вот уже 2-й год в новом сезоне. И, собственно, нам очень приятно, что как раз-таки Республика Коми является одним из наиболее активных участников всего этого процесса. Одна из 2 самых наших крупных региональных дирекций, в которой поступает наибольшее количество работ, которым ежегодно с большим удовольствием, в том числе я лично пакую огромную коробку с призами, да, и с грамотами для ребят. Поэтому еще раз, да, пользуясь такой небольшой паузой отступлением, хотел поблагодарить ЦПТИ Национальной библиотеки за огромную работу, которую они проделывают вот как раз-таки со школьниками, да, со школами и с учителями. Следующий наш проект, который, к сожалению, в связи с карантинной нашей ситуацией немножечко пока что встал на паузу, это Всероссийский слет юных изобретателей, где в каникулярное время мы собираем школьников, да, всех желающих из разных уголков нашей страны, для того, чтобы они вот провели эту там, неделю, да, или 2, в зависимости от каникул, с пользой, чтобы они отдохнули, да, соответственно, на свежем воздухе. Понятно, что все знают, как работают детские лагеря. Ну и в том числе в рамках вот их программы, скажем так, за образовательную часть отвечаем мы могли рассказать им про интеллектуальную собственность, научить их, как сделать что-то своими руками. Это могут быть там, выездные кружки робототехники, и рисования, и программирования, и чего бы то ни было. Мы приглашаем сюда, собственно, мы и сами читаем эти лекции, мы приглашаем коллег из ФИПС, мы приглашаем коллег из разных компаний из Москвы, Санкт-Петербурга, которые ведут деятельность в области интеллектуальной собственности. Поэтому, если опять-таки Республика Коми заинтересована, то мы с удовольствием пригласим и ваших экспертов, да, и поделимся опытом, и будем рады, собственно, видеть ваших учеников, да, ваших школьников вот на таких съездах. Дошкольный патент – одна, наверное, из самых ярких таких эмоциональных вещей, которая произошла с нами в этом году, в календарном. В прошлом году мы общались тесно с одним из домов детского творчества в городе Сосновый Бор, здесь под Санкт-Петербургом, который активно принимает участие именно по работе со школьниками. И они сказали, что помимо школьников мы вот активно ведем работу с ребятами в детских садах, что было бы, наверное, интересно привлечь вообще к конкурсу, да, вот к такой деятельности дошколят. И вот возник такой проект «Дошкольный патент. Взгляд в будущее», то есть даже не первый шаг, а первый взгляд, где вот в прошлом году была выбрана тема, да, в честь годовщины полета в космос, собственно, была выбрана тема космоса, да, где ребята, вот как вы видите, делали макеты, рисунки, писали какие-то небольшие там сочинения, очерки, была организована выставка, и вот в День защиты детей, 1 июня, прошла церемония награждения, вот большое количество ребят, вот видите, счастливые улыбки на фотографии, приняли участие, и эту инициативу мы стараемся продолжить. Вот в этом году уже сделали конкурс открытым для всех.
Если мы говорим про более взрослую, да, аудиторию, там, переходя от школьников и дошкольников к студентам, то также мы ведем всероссийский конкурс «Молодежный патент» среди студентов, да, высших учебных заведений. Собственно, все цели, да, и информация здесь. На слайде не буду задерживать много времени. Мы проводим также конкурсы для совсем взрослых, да, для людей, которые посвятили себя, во всех смыслах этого слова, интеллектуальной собственности. Это конкурс за вклад в развитие интеллектуальной собственности, как я уже говорил, и для физических лиц, и для организаций, которые работают на стране. И также общественные награды ассоциации, про которые будет пара слов чуть дальше. Про экосистему, да, еще раз немножко подытоживая, еще раз акцентируя ваше внимание, как мы все это видим и каким инструментом мы для этого пользуемся. Одним из наших таких самых глобальных проектов является создание национальной системы лабораторий IP Hub, как вы видите на слайде. Идея довольно проста. Как раз-таки, да, путем вовлечения всех участников инновационного процесса, да, начиная от школьников, заканчивая крупными предприятиями, мы хотим и делаем, и выстраиваем такую своего рода цепочку, да, соответственно, что ребенок, который очень увлекается, да, творчеством, в любом его проявлении, знал, что такое интеллектуальная собственность, знал, что она охраняется, знал, что она ему дает, мог в дальнейшем, да, при поступлении в вуз идти уже в вузы, которые непосредственно готовы поддерживать этого самого ребенка по его направлению, эту самую талантливую молодежь. В рамках вуза проводится сопровождение проектов, да, и развитие школьного предпринимательства. Эти результаты интеллектуальной деятельности, которые в рамках своих вновь приобретенных новых знаний, которые дает вуз, собственно, ученик реализует на базе вуза, да, проходит практики там в партнерах вузов и так далее. Предприятия, на которых он проходит практику, и другие, соответственно, заинтересованы в выпускниках вузов, да, вузы заинтересованы в абитуриентах. И вот такая вот цепочка, да, замыкается, когда предприятия ищут сами в вузах таланты, вузы ищут в школах таланты, собственно, и как бы школьник уже как бы более планомерно, да, более осознанно идет от начала до конца весь этот путь, и в дальнейшем также будет поддерживать талантливую молодежь на ранних этапах, да, вот этого пути. Ключевая фраза, да, которая здесь на слайде выведена жирным текстом внизу, мы видим, что ЦПТИ, хотя это, в общем-то, прописано, да, в отличие от того, как это прописано, скажем так, на бумаге, это не только сервис, да, не только оказание услуг населению, но и в том числе это организатор и активный участник всех процессах на всех этапах жизненного цикла объектов интеллектуальной собственности, вот путями, в том числе, например, да, не ограничиваясь те, которые я перечислил. Общественные награды ассоциации ЦПТИ, которые я говорил, тоже одно из наиболее таких значимых мероприятий наших ежегодных. В рамках Петербургского международного инновационного форума вот 2019 года мы подводим итоги, да, и награждаем как раз-таки вот тех, кто номинировался в этом году. Это большое мероприятие, которое проходит, во-первых, на большой площадке, да, освещается всевозможными СМИ. В награждении участвуют, как видите на фотографиях, да, и коллеги из Всемирной организации интеллектуальной собственности, и из Роспатента, и из Евразийского патентной организации, и из Совета Федерации. Это такое очень значимое событие, где мы награждаем, опять-таки, всех участников процесса, да, то есть у нас есть номинации и награды непосредственно и для школ, да, и для преподавателей, и для непосредственно изобретателей, и для компаний, и так далее, и так далее. В рамках, один из примеров больших наших вот конгрессных, да, мероприятий, о которых я говорил, я знаю, что вот в Республике Коми некоторые коллеги участвуют, вот если вы не участвуете, то пример такого мероприятия. Это Международный форум Дней интеллектуальной собственности, который вообще изначально проходит с 2009 года. Ассоциация после своего создания активно стала участвовать в организации этого мероприятия. Это 7-дневный форум, где каждый день проходят разные круглые столы, семинары и мастер-классы, касающиеся разных вопросов интеллектуальной собственности, разных объектов интеллектуальной собственности. Проходит и онлайн, и офлайн. Приглашаются спикеры из разных городов. Да, опять-таки, возможности онлайн позволяют расширять просто круг спикеров, экспертов, принимающих участие.
Мы реализуем на базе вузов-партнеров ряд образовательных программ направления IP School. Это и программа повышения квалификации, короткие, начиная с 6 часов, заканчивая 72. Это программа профессиональной переподготовки, да, дающая новую квалификацию. Мы осуществляем корпоративные программы, если какие-то организации хотят для своих отделов, да, или, может быть, в регионе для ряда организаций провести какие-то курсы, в том числе выездные. Проводятся бесплатные вебинары, мастер-классы, все это в очном дистанционном формате, как можно для большего количества участников. И, собственно, международная деятельность, буквально заканчиваю свой доклад. Участвуем в национальных семинарах по вопросам политики интеллектуальной собственности. Прямо сейчас как раз-таки проводим исследования с ВАИС по технопаркам стран ЕС. Участвуем в качестве приглашенных экспертов в рабочей группе по стандартизации, которая в том числе касается вопросов интеллектуальной собственности в ЕЭКОН, и ряд других. И вот здесь, собственно, увидите ряд примеров издательской нашей деятельности, вот пособия для школьников и школ. И вот очень приятно, да, отдельно даже хотел акцентировать внимание, что вот книжечка, которую вы видите справа, да, пособие «Буду изобретать», было адаптировано и переведено на кыргызский язык. И вот в этом году как раз-таки первые победители конкурса «Школьный патент» в Республике Киргизия получили, да, школы, экземпляры такого пособия, чтобы наиболее правильно, да, и подробно учить детей знаниями в этой сфере. Надеюсь, что не сильно выбился из регламента. Извиняюсь за небольшую задержку в начале. Уважаемые коллеги, спасибо вам большое за возможность выступить, да, поделиться нашей работой. Мы приглашаем вас всех принять участие. Всегда рады сотрудничеству, мы всегда открыты. Все наши телефоны, контакты есть мои, да, на слайде и на нашем сайте. Если есть какие-то вопросы или пожелания, буду рад на них ответить. Да, Глеб Витальевич, большое спасибо, коллеги. Есть ли вопросы? Предлагаю тогда, Глеб Витальевич, оставайтесь с нами на связи, пожалуйста. Сейчас мы выступления все прослушаем, и потом будет обсуждение. Приглашаем вас принять участие в этом обсуждении. И пойдем дальше. Да? Следующий доклад Национальной библиотеки Республики Коми. Представлю его я, Гарбус Наталья Владимировна, сотрудник Центра поддержки технологий и инноваций Национальной библиотеки Республики Коми. Ребят, включите, пожалуйста, презентацию. Хотелось бы сказать, что сегодня у нас участниками являются не только ЦПТИ, уже созданные и работающие, но также являются участниками учреждения, которые хотели бы и желали бы открыть Центр поддержки технологий и инноваций на базе своего учреждения. Поэтому хотелось бы вкратце в начале все-таки о проекте ВАИС немножко сказать подробнее, пару слов. Так. Проект был инициирован Всемирной организацией интеллектуальной собственности, которая заявила о необходимости создания ЦПТИ по всему миру с целью предоставления правовой и технической поддержки в области прав интеллектуальной собственности. Проект поддержан был Роспатентом в 2011 году, и основными задачами, которыми было определено этим проектом, это обеспечить доступ к патентным данным, организовать проведение консультационных, образовательных, информационных мероприятий, повысить изобретательскую активность регионов, оказывать необходимую поддержку в патентных и экспертных услугах и, конечно же, расширить то профессиональное сообщество, которое связано с вопросами интеллектуальной собственности. Структура ЦПТИ, она предусматривает трехуровневую систему и выглядит вот таким образом. То есть ЦПТИ первого уровня заключают договор о сотрудничестве между Федеральным институтом промышленной собственности и хозяйствующим субъектом, который готов выступить в качестве ЦПТИ первого уровня. ЦПТИ второго уровня создаются на основе трехстороннего договора, и сторонами являются Федеральный институт промышленной собственности, ЦПТИ первого уровня и хозяйствующий субъект, на базе которого будет создаваться ЦПТИ второго уровня. Такие ЦПТИ первого и второго уровня, они создаются на базе научно-производственных организаций, промышленных предприятий, на базе торгово-промышленных предприятий, палат и так далее.
А вот ЦПТИ третьего уровня, оно также подписывается трехсторонний договор между Федеральным институтом промышленной собственности и ЦПТИ первого, второго и третьего уровня. И создаются такие ЦПТИ на базе школ, общеобразовательных школ, среднего образования, на базе иных организаций, например, Центр детского творчества, Центр дополнительного образования, помогающие, в общем, те организации, которые занимаются образованием школьников. Здесь вот на слайде представлено соотношение, да, хозяйствующих субъектов, которые оказывают услуги ЦПТИ. Ну вот видим, да, вузы и учреждения, они достаточно большой удельный вес занимают в этой структуре. Также есть промышленные предприятия, библиотеки и региональные торгово-промышленные палаты, научно-исследовательские институты. В Российской Федерации всего открыто работает 174 центра поддержки технологий и инноваций. Вот в Республике Коми у нас 4 центра. И приятно осознавать, что практически мы после Санкт-Петербурга. И структура ЦПТИ в Республике Коми выглядит следующим образом. Национальная библиотека является опорной организацией. Это было определено соглашением Федерального института промышленной собственности с правительством Республики Коми в 2014 году. Работаем мы по договору. В 2016 году на базе Института химии был открыт ЦПТИ второго уровня, но сейчас произошла реорганизация. Сейчас они осуществляют свою деятельность как ЦПТИ первого уровня. Я думаю, Любовь Бореевна поделится, расскажет об успехах Федерального исследовательского центра в этой области. И в 2017 году в этот проект подключилась Коми Республиканская академия государственной службы и управления. И вот в 2020 году очень приятно в этот проект вступила ООО «Газпром Трансгаз Ухта». Я думаю, что Ирина Анатольевна тоже поделится своими успехами по этой тематике. ЦПТИ третьего уровня в данный момент у нас 0. То есть ни одно пока ЦПТИ третьего уровня у нас не создано на базе образовательных учреждений, но мы в данный момент есть определенные договоренности, мы работаем над этим вопросом и, в общем-то, ждем согласования с Москвой. Помимо этого, то есть вот такая структура существует, но мы видим также расширение сети центров, расширение вот такой сети работающей, да, через центральные библиотечные системы. То есть в данном случае мы к своим проектам подключаем библиотеки. Вот серым цветом выделены районы, там, где это библиотеки, с которыми у нас подписаны соглашения о создании консультационных пунктов на базе этих библиотек. Специалисты работают с читателями, пользователями, которые могут прийти в библиотеку, и сотрудники могут сориентировать, куда обратиться за помощью в охране результатов интеллектуальной деятельности и так далее. В общем, сотрудники с какими-то вопросами справляются самостоятельно, с какими-то отправляют к нам. И в 2018 году мы инициировали проект «Легион умников». Это масштабный проект. Он направлен на повышение инновационной активности среди молодежи. И силами 17 библиотек мы проводим вот этот проект. Он представляет из себя это следующее, то есть на помещениях этих библиотек открыты коворкинг-центры, там проводятся просветительские мероприятия на тему интеллектуальной собственности, на тему изобретательства, и таким образом вовлекая молодежь в основы интеллектуальной собственности. Наш проект стал победителем конкурса президентских грантов в 2018 году и занял 3-е место во всероссийском конкурсе «Интеллектуальный хэштрек», организованным Федеральным институтом промышленной собственности в 2020 году. Сам проект, он предусматривает проведение и организацию 2 конкурсов. Это первый конкурс «Предпринимательство без границ» и «Школьный патент. Шаг в будущее», республиканский этап. И сегодня вот хотелось бы сказать, что школьный патент, он предоставляет победителям оказание такой помощи, как получение
помощи в оформлении заявки на получение патента. На сегодняшний день ребята получили 12 патентов, и мы считаем, что это такой мотивационный стимул для того, чтобы ребята заинтересовались этой темой, заинтересовались темой изобретательства, вот, даже вот глядя на тех ребят, которые уже, в общем-то, в этой теме. И мы видим реализацию дальнейшего проекта «Легиона умников», такой, скажем, апгрейд. Это будет цифровая трансформация. В данный момент мы тоже работаем над этим вопросом, подали заявку на президентские гранты и вот ждем результата. Хотим уйти в цифру, то есть создать сайт, который будет содержать всю информацию об интеллектуальной собственности для молодежи, и то, что они изобретают и создают, будет находиться на этом сайте. Конечно, это вот говорить, если именно по структуре и расширению нашей сети. Если говорить о нашей деятельности Центра поддержки технологий и инноваций, то, конечно же, мы проводим просветительские мероприятия. Вот показатели, к сожалению, 2021 года не совсем радуют, но у нас есть 4-й квартал, который у нас, как правило, очень эффективный, поэтому, думаю, цифры мы подтянем. Ну, а причины, конечно, это вот условия нынешних реалий, это вот пандемия. Но поскольку мы офлайн не всегда можем прийти в связи с ограничениями, то мероприятия мы проводим онлайн. И, в общем-то, общаясь с преподавателями, с ребятами, есть определенные запросы на тематики. Особенно это касается авторского права. И в данном случае мы приглашаем экспертов, которые доступно могут дать информацию, ответить на те вопросы, которые у наших пользователей, читателей, слушателей есть. Также мы приглашали и экспертов из города Москвы, из города Санкт-Петербурга, и в этом нам, конечно, отлично помогала Ассоциация Центра поддержки технологий и инноваций. И вот тоже хотела бы поблагодарить, в свою очередь, и ассоциацию за помощь, которую неоднократно они нам оказывают в проведении мероприятий. Кроме этого, мы осуществляем консультации. Консультации у нас в основном для малого и среднего предпринимательства, для образовательных учреждений, и очень также активно у нас консультируются самостоятельные авторы, это физические лица. Далее. И помимо этого мы оформляем документы на правовую охрану результатов интеллектуальной деятельности. Здесь вот у нас представлена инфографика. Если вот на нее посмотреть, то где-то ежегодно, примерно где-то вот мы выдерживаем 10 патентов, 10 охранных документов, простите, в год. И хотелось отметить такую тенденцию, что если в прошлые года регистрация товарных знаков, это где-то было 3-4 товарных знака в год, то уже в 2021 за 9 месяцев к нам поступило 8 заявок, и мы оформили 8 заявок на товарные знаки. И при том, что у нас еще есть договора, которые вот мы с ними работаем на исполнении. То есть здесь можно что сказать, что лед тронулся, у нас начинают понимать значение товарных знаков, и ну, это, в общем-то, конечно, наверное, и в целом по России связано, поскольку есть маркетплейсы, на которые невозможно выйти, допустим, без регистрации товарных знаков, поэтому вот нас это радует. Дальше. Мы сегодня здесь, конечно, собрались, мы разные, у нас ЦПТИ созданы на базе разных учреждений, но я хотела бы обратиться и, значит, представителям Сыктывкарского государственного университета, Ухтинского государственного технического университета. С нами вот Беляев Сергей Николаевич на дистанционной связи. И Сыктывкарский лесной институт. У нас здесь присутствует Хохлова Елена Васильевна, начальник научного отдела. Да, здесь. Елена Васильевна, может быть, вы тогда за круглый стол с нами присядете? Вот. И рассказать о преимуществах, да, для организаций, которые еще не создали центры. В чем же преимущество? Ну, конечно же, статус участника международного проекта.
Затем это получение бесплатного доступа не только к рефератам, но и к полнотекстовым патентным базам данных и непатентным информационным ресурсам. То есть в данном случае Федеральным институтом промышленной собственности выдается пароль и предоставляется полный доступ к данным патентным базам. Бесплатное обучение сотрудников ЦПТИ. Академия ВАИС проводит бесплатное ежегодное обучение, у нее есть курсы как и для новичков, так и для продвинутых слушателей. Вы регистрируетесь, подаете заявку, регистрируетесь, выбираете курс, который вам удобен. Для новичков это в виде теста, а для продвинутого курса, то есть там обучение где-то 2-3 месяца, выдаются все материалы, затем проводится экзамен письменный, выдаются вопросы, отвечаем, прикрепляем ответы и, в общем-то, получаем сертификат о прохождении этого курса. Конечно же, участие в тематических встречах с ведущими специалистами Федерального института промышленной собственности. То есть мы сразу же все первые узнаем о всех мероприятиях тематических, в которых мы можем принять участие. Ну и последнее такое преимущество – это получение сертификата электронной подписи на бесплатной основе, что позволяет подавать заявки в электронном виде, и это снижает расходы на патентование, так как электронная подача документов предусматривает снижение патентных пошлин на 30%. Для себя, вот для развития, мы как ЦПТИ, Национальной библиотеки Республики Коми, мы видим все-таки развитие ЦПТИ второго уровня в 2022 году. Сыктывкарский, я уже повторюсь, да, СГУ, ОГТУ и СЛИ. С Сыктывкарским государственным университетом у нас есть определенные договоренности, готовится пакет документов. Вот, и очень хотели бы рассмотреть ЦПТИ третьего уровня. Это, опять же, есть договоренности, о которых я ранее говорила, с детским образовательным учреждением о создании ЦПТИ на базе их учреждения. На этом, коллеги, я заканчиваю. Если есть вопросы, я могу ответить. Если нет, мы пойдем дальше. Как? Дальше идем, да? Хорошо, отлично. И, ну, опять же, после всех обсуждений, если будем обсуждать далее. А теперь я предоставляю слово Печерской Любовь Бореевне. Представит Любовь Бореевна Федеральный исследовательский центр Коми научного центра Уральского отделения РАН. Так, мне нужно как-то вам передать. Я приветствую всех участников первого республиканского съезда ЦПТИ. Это замечательное мероприятие, и мы очень рады тому, что мы все объединяемся, да, потому что это необходимо и нужно для работы. Наш центр ЦПТИ был организован в 2016 году на базе Института химии как ЦПТИ второго уровня. Тем не менее, у нас произошли реорганизации. В настоящий момент еще дополнительные реорганизации. То есть в настоящий момент на базе Института химии создан коллективный центр или служба интеллектуальной собственности на базе вот нашего инновационного отдела. То есть в самом центре, к сожалению, в связи с этой реорганизацией осталась одна штатная единица, которая работала на 6 институтов. Это, конечно, нереально. Поэтому мы пришли к решению, что мы должны объединиться и создать на базе Института химии этот центр. И центр ЦПТИ существует на базе Института химии и на базе нашего отдела. Возглавляет ЦПТИ Рубцова Светлана Альбертовна и наша команда. Конечно, катастрофически не хватает кадров подготовленных, но тем не менее вот мы все энтузиасты, мы все, в общем-то, фанаты своей работы, поэтому мы выполняем, несем общественную такую нагрузку.
уже говорила Наталья Владимировна, что вот нас перевели в центр первого уровня, и мы в основном работаем с малыми инновационными предприятиями, которые занимаются внедрением разработок, результатов интеллектуальной деятельности ученых Коми-научного центра. И работаем с инновационными предприятиями. Обучение, сертификаты ВАИС мы получили в этом году 3. То есть мы ежегодно, наши сотрудники, повышаем свою квалификацию, это замечательно. Конечно, здесь вот не все сертификаты, которые в этом году получены, вот, но, конечно, приобретаем большие знания. Кроме того, мы участвовали в охране технологий, в обучении, организованной Федеральным институтом промышленной собственности ЦПТИ и патентная аналитика. То есть настолько в мире все меняется, законодательство в том числе, и, конечно, знания. Мы каждый год стараемся пройти какой-то курс обучения. И я уже говорила о том, что мы работаем с малыми инновационными предприятиями. Вот те предприятия, которые мы обслуживаем, вот, в принципе, может, результат нашей деятельности. Первый региональный бренд «Воркутинская оленина» был получен при участии сотрудников нашего центра. Первое международное свидетельство по мадридской системе и консультирование 6 предприятий малого бизнеса, которые мы регулярно консультируем, сопровождая ведение их бизнеса. Также мы обслуживаем победителя «Умника», программный старт, 24 заявки. Это заявки за 1,5 года, 20-я и половина этого года. Заключен всего один лицензионный договор для малого предприятия НТП «Институт химии», которое создано при институте, при Федерации. Вот перечень тех предприятий, с которыми мы взаимодействуем. Это «Спас природа». Взаимодействие у нас уже осуществляется более 25 лет. НТП Института химии, который выпускает инновационную продукцию и расширяет рынок своих продуктов. У них выпускаются уже 4 вида. Стимуляторы роста растений, фунгициды, кормовые добавки, вот, и из ели и из пихты, то есть содержащие разные компоненты. Мы работаем в сетях, которые занимаются дистанционными расчетами объема круглых лесоматериалов и установками для автоматизированного определения объемов, загруженные на автомобили. Мы работаем с предприятием «Оленевод» Воркута. Я уже говорила, «Бегун» – это тоже очень активный и очень талантливый автор. И умники институтов химии, которые выигрывают гранты. Так, здесь мы взаимодействуем и с государственными органами, и бюджетными организациями, поскольку мы вот сегодня все собрались за круглым столом, наверное, нужно обсудить какие-то общие мероприятия. Популяризация, то есть мы ведем проекты по популяризации знаний. Это ежегодный региональный форум «Инновационный потенциал будущей Республики Коми». Мы вот уже провели 5 совместно с Государственной академией службы управления, с Национальной библиотекой. Мы начинали вместе и надеюсь, что мы вместе продолжим. В этом году инновационный форум собрал больше 60 участников, то есть он уже перешел на статус, наверное, международного, потому что в этом году к нам присоединилась Белоруссия и Казахстан. Ежегодно мы проводим, вот уже 3-й год в этом году, 16 декабря мы проводим слет новатора Севера, и впервые мы решили организовать ярмарку идей, то есть реализацию проекта «Научно-техническое пространство молодежи». Мы подготовили, в общем-то, те результаты интеллектуальной деятельности наших ученых Коми-научного центра, которые могут быть вложены в проект, в основу проекта.
и затем уже руководитель вот этого более масштабного проекта Демина Анна, будущий руководитель точки кипения. То есть они планируют вот разработать и обучать студентов, школьников, набрать группы по каждому проекту не менее 10 человек, вести их обучение и подвести их вот уже к готовому проекту. Мы в основу положили инициативы администрации города Сыктывкара. То есть им интересно деревянное домостроение, им интересно озеленение города, им интересна окружная лыжная трасса. В общем, пока это еще в работе программа, но обязательно всем направим. И в рамках форума регионального мы проводим «Лучшая идея для сельского хозяйства», и школьники затем уже, если у них интересные идеи, направляют как раз в ЦПТИ Национальной библиотеки для участия в конкурсе «Школьный патент. Шаг в будущее». И мы впервые провели кьюз-умники для студентов, когда было студентам предложено придумать какое-то изобретение, решить какую-то проблему. И, конечно, оказалось, что студентам было это очень интересно. Мозговой штурм, и они, конечно, защитили свои идеи замечательно. И мы надеемся это продолжить в будущем. Образовательные проекты, которые мы ведем, это Малая академия наук, школы инноваций. Мы уже 4-й год готовим школьников 10-11 классов. Они выполняют научную работу по интеллектуальной собственности, и затем мы подаем на международную олимпиаду, которая проводится РГИС и Всемирная организация интеллектуальной собственности. И что отрадно отметить, что в 2019 году, нет, в 2018 году у нас девочка Ляпунькова Соня выиграла этот проект, получила сертификат на бесплатное обучение. В 2019 году у нас победителем вышел Ерыгин Алексей, он представил свои разработки и вошел в пятерку победителей, ну, поскольку он был 10-классник, сертификат. То есть на 10-классников не распространяются бесплатные сертификаты, которые выдают если победили один. Но тем не менее, они к этому и не стремятся. Почему? Потому что мы просто проверяем школьников и спрашиваем, вы хотели работать, быть в области интеллектуальной собственности? Нет. И вот Леша Ирыгин, он, в общем, это для него большой был толчок к будущему. Он поступил в Санкт-Петербург на ювелира. В общем, да, он очень творческий. В прошлом году у нас тоже мальчик вышел в 6-ку победителей, и, видимо, он тоже как-то определит свой путь, но в интеллектуальную собственность он сказал, что в общем, но они, по меньшей мере, они понимают и разбираются. В прошлом году у нас была работа по защите авторских прав на фотографии в социальных сетях. Мы планируем, у нас, к сожалению, нет сайта ЦПТИ, мы планируем создать сайт, утвердить образовательную программу для аспирантов, продолжать популяризировать знания, привлекать в сферу молодежь. Мы работаем с Советом молодых ученых, с Ольгой Петровой, которая является, в нашу инициативную группу входит, и, конечно, привлекать малый и средний бизнес. И вот хотелось бы поблагодарить вот этих людей, которые помогают нашей работе. То есть в общем-то, я считаю, делаем огромную работу. Считаю, что у нас всего там 3 человека сотрудников постоянных. Ну вот нам помогает эта команда, которая, в принципе, тоже является энтузиастами, патриотами, и мы им очень благодарны. Спасибо за внимание. Борисовна, очень интересно, спасибо огромное. Хочу сказать, что Лопунькова Софья у нас будет принимать участие 3 декабря. Студенты РГИС будут читать лекции студентам Коми Республиканской академии государственной службы. Так что, видите, уже вернулся человек, можно сказать, в Сыктывкар, да, и будет читать лекции. Поэтому вот такое достижение. Коллеги, есть ли вопросы? Да, двигаемся дальше тогда.
Так, я предоставляю слово. Так, по программе у нас Ирина Анатольевна Меркурьева, начальник технического отдела ООО «Газпром Трансгаз Ухта». Ирина Анатольевна, давайте я сейчас... Справимся. Спасибо большое. Добрый день, уважаемые коллеги. В первую очередь я хочу поблагодарить организаторов, которые предоставили возможность приехать сюда сегодня и предоставить площадку первого регионального съезда ЦПТИ. Для меня это особо значимо становится, это событие, эта встреча, потому что 2021 год у нас год науки и технологий в Российской Федерации. И я считаю, что работа наших центров – это безусловный вклад в эту деятельность. Первый год объявили, первый республиканский съезд. Мне кажется, это очень знаково, и сегодняшняя наша встреча обязательно станет точкой отправления для новых свершений, новых идей, взаимодействий, новых проектов и так далее. Поэтому еще раз огромное большое спасибо. Ну, я не открою никаких Америк о том, что, когда скажу то, что в наше время инновационное развитие – это, безусловно, вектор и путь для конкурентоспособности предприятий, как больших, так и малых, как государственных, так и частных. И патентная охрана наших идей – это, безусловно, звено для развития в этом направлении. Ну и управление интеллектуальной собственностью, по моему глубокому убеждению, причем управление не точечное, а системное, на системной основе от начала до конца, как выше сказали коллеги, на всех этапах жизненного цикла, это, безусловно, системная работа. И именно этой работой, именно этой деятельностью мы с вами и занимаемся. И насколько я вот услышала коллег, которые выступали до меня, это выстроено, конечно, на самом высоком и самом лучшем уровне. Присоединюсь к каждому слову, которое сказали до меня коллеги. Ровно так же на нашем предприятии это деятельность, общественная нагрузка. Точно так же большое спасибо моим коллегам в отделе, которые работают у нас в отделе, каждому сотруднику нашего общества, которые вносят вклад в эту деятельность. Это точно так же на добровольных началах общественная нагрузка, и только действительно такие, в хорошем смысле, фанатичные люди могут участвовать в этом деятельности, это точно. Но от себя скажу, что кто единожды попробовал этим позаниматься, уже не отходит. Это очень интересно и очень увлекательно. Если говорить о деятельности центра как такового, конечно, мы очень молодые. Мы начали заниматься и задались вопросом подписания договора и включения в эту деятельность в 2019 году. И в августе 2020 года мы подписали договор между ФИПС, Национальной библиотекой и обществом, заключили трехсторонний договор. Но это, конечно, не значит, что мы начали работу в августе 2020 года. Конечно, нет. Инновационная деятельность, а у нас на производстве она называется рационализация изобретательства, существовала с первого дня создания общества. Да, в следующем году мы отмечаем 55 лет, и ровно 55 лет всегда была эта деятельность, и ее инициаторами всегда выступала молодежь. Но, тем не менее, в августе 2020 года мы такой договор подписали. Цель нашего ЦПТИ ровно такая же, как и у всех. Это наращивание инновационного потенциала через пропаганду и популяризацию в обществе вопросов правовой охраны. Это обеспечение более широкого доступа к специализированным базам и другим информационным ресурсам. Очень важный момент – обучение работников навыкам проведения патентных исследований и консультирование по вопросам создания и охраны результатов инновационной деятельности. Вот из того, что я услышала сегодня у коллег, у меня, наверное, на две части разделилась жизнь, понимание этого процесса. Да? Мы, производственники, занимаемся внедрением. И у нас вопрос обучения работников, то, о чем выступали все коллеги, бесценно, то, что вы сказали, с детсадовской скамьи, детсады, школьники, конечно, университеты, и выстроить вот эту систему образования, я бы даже, наверное, сказала, культуры инновационной деятельности, это
вопрос номер один в современном мире. Немножко расскажу о том, как у нас выстроена работа. Ну, на первый взгляд, здесь 3 блока. На самом деле, да, вот этот первый квадрат серый, который звучит как авторы разработок совместно с уполномоченными по изобретательской деятельности, поясню буквально несколько слов. На этом слайде, на этом первом прямоугольнике может сложиться впечатление, что вот есть некие люди, которые подают свои идеи к нам в технический отдел, и дальше мы что-то делаем. Ну, на самом деле, конечно, это очень емкий блок работы, та самая система, о которой я говорила в самом начале, без которой невозможно ничего. Да? У нас понятно, что каждый работник предприятия имеет право подать идею, а то, что он каждый день в своей непосредственной деятельности сталкивается с решением той или иной производственной задачи, это факт бесспорный. И я думаю, что наши сотрудники уже настолько привыкли каждый день решать нестандартные задачи, что они зачастую просто не замечают, как мимо каких идей они проходят. То есть для них это обыденность становится. Это, конечно, очень хорошо. Вот, но теперь мы занимаемся другой задачкой, да, о том, что из этого можно извлекать большую пользу, и нужно это делать. Так вот, это каждодневная работа каждого сотрудника общества. И для того, чтобы сотрудникам помогать, у нас создана так называемая система работы уполномоченных по рационализаторской и изобретательской деятельности. Как я уже говорила, это люди добровольно, это дополнительная нагрузка в свободное от работы время. К счастью, что у нашего предприятия есть возможность дополнительно сотрудникам доплачивать за это. Поэтому это, конечно, помогает. Вот. Так вот, эти уполномоченные занимаются, это наши руки на местах, то есть у нас 24 филиала в обществе, да, 9 регионов присутствия, мы от Ямала до Москвы, до Питера, то есть территория у нас очень большая. И эти ребята нам очень сильно помогают. Это наши руки на местах. Они помогают на местах авторам, подсказывают, какую идею можно оформить, как ее можно оформить и как ее предоставить. В этом году, в прошлом году мы такую задачу поставили, в этом году эта задача уже решена. Если раньше заявки на получение патента подавали только сотрудники технического отдела и оформляли, и всю эту работу делали только мы, сейчас объемы этой работы уже достигли такого уровня, что мы не справляемся теми силами, которые есть, поэтому много потратили сил на том, чтобы обучить наших уполномоченных, и чтобы наши уполномоченные на местах этой работой занимались. Так вот, с 2021 года треть филиалов из 24 занимаются этой работой самостоятельно. Это большое спасибо моим коллегам. Это образовательная деятельность. Это немножко по первому блоку, то есть на местах идеи собираем и подаем в технический отдел. Здесь мы, конечно, все обрабатываем. Вот здесь такая полноценная в самом широком понимании этого слова работа ЦПТИ. Повторюсь еще раз, это не какая-то отдельная дополнительная деятельность, это наша деятельность, но статус, который мы приобрели в 2020 году, очень сильно помогает нам в этом направлении, потому что я вот, когда слушала доклад Глеба, услышала ту идею, которая в голове у меня была давно, но никак она не могла приземлиться. Вот спасибо, Глеб Викторович, вы помогли ее приземлить, потому что ЦПТ – это не какой-то сервис, не какая-то услужная вещь, да, а то, что мы организаторы и участники всех процессов, всех жизненных циклов, которые у нас есть. Совершенно верно. В техническом отделе ровно такие процессы и происходят. Ну и третий блок салатовым цветом – это наша служба по связи с общественностью, которая очень в этом вопросе нам помогает с точки зрения популяризации на широкие массы. Всю информацию мы размещаем. На официальных сайтах любой человек может зайти, посмотреть и познакомиться с нашей деятельностью. Но если говорить о сайте, выглядит он вот таким вот образом, то есть любой человек, присутствующий здесь, да, может хоть сейчас зайти на официальный сайт Трансгаз Ухта, найти там Центр поддержки технологий и познакомиться и с нами, с людьми, кто непосредственно реализует эту деятельность. Наши контакты есть, и вот представлены разделы, которые мы наполняем. Конечно, основная львиная доля – это инновационные разработки.
где мы размещаем все патенты, полученные обществом. Также есть еще и другие разделы, которые мы наполняем, что-то в большей степени, что-то в меньшей. Например, раздел «События». Вот мы с вами сегодня встретимся, я вернусь, я думаю, что в ближайшую неделю наша с вами встреча, мероприятие будет отражено в разделе «События». Мы обязательно дадим заметку, нам тоже это очень важно, участие в таких мероприятиях, что у нас происходит. Обо всем этом мы стараемся подробно рассказывать. Для меня очень важен раздел обучения, который на сегодняшний день еще не в полной мере наполнен, но это прям вот задачка наипервейшая на ближайшее время, то, о чем вы все сегодня уже говорили. Но если вот чуть более подробно, более точечно по нашей деятельности, то самое обучение, да, верхний левый угол обучения. Наталья Владимировна об этом сказала. Ряд преференций, которые получают центры, когда приобретают этот статус. Для нас очень важна была возможность бесплатного обучения сотрудников ВАИС, потому что лимиты на образовательную деятельность, они есть у всех, и у нас в том числе. И когда появилась такая возможность, конечно, мы ей воспользовались. Ну, как известно, вместе с возможностью и ответственность великая, да, и знает, кто не сдаст, кто учился в ВАИС и не сдаст экзамены, второй раз будет зайти очень сложно. Ее просто не будет, этой возможности, совершенно верно. Поэтому для нас это был очень важный, но рискованный шанс. Но, тем не менее, вот 35-36 сотрудников нашего общества по 5 тематикам прошли обучение. Именно это, в первую очередь, конечно, те самые уполномоченные, те самые наши руки, помощники, они достойно справились с этой задачей. Большое им спасибо. Обучение у нас не только в ВАИС, у нас в обществе организованы ежемесячные круглые столы. Проводим, конечно, мы, работники центра, работники технического отдела. Оно проходит в ВКС формате, подключаются все филиалы, в них участвуют в первую очередь главные инженеры. Для меня это очень важно. Роль руководителя, если они не будут акцентировать на этом внимание, то работники, конечно, уйдут в рутину ежедневной работы. Уполномоченные участвуют всегда обязательно, это первейшие. С этого года в эту деятельность у нас вовлечены представители Совета молодых специалистов, то есть заместители по науке по этому направлению. Стараемся расширить эту деятельность. Ну и любой заинтересованный работник участвует. Повторюсь, ежемесячно, каждый последний четверг месяца такой круглый стол проводится. Мы, когда начинали эту деятельность, немножко опасались, а что же мы скажем. Знаете, так много чего сказать, и каждый раз наоборот у нас получается так, что наши учебы пересыщенные. То есть рассматривая много вопросов, идет поток информации, и он, конечно, одно вытесняет другое, поэтому это надо делать более-таки узко и точечно. Поэтому вот этот блок, он очень и очень большой. Если говорить будем двигаться, да, в верхний правый угол, про трансляцию, что мы имеем в виду? То есть ежегодно мы подводим итоги, у нас есть конкурс по инновационной деятельности, мы формируем презентацию, и она у нас идет, транслируется с больших экранов, материал рассылается в каждый филиал, и люди знают, видят своих героев. Кто-то завидует, а кто-то, надеюсь, равняется на них. Своего рода такая онлайн доска почета. Ровно так же, как и коллеги ЦПТИ, мы формируем и публикуем сборники лучших инновационных разработок за каждый год. Это рационализаторские предложения и изобретения. Такие сборники нами формируются. Конечно, туда входят наши разработки, внедренные, но разработки, которые защищены патентами, они туда входят все в полном объеме, а рационализаторские предложения мы выбираем. Но мы понимаем с вами, что деятельность – это основа для изобретательства. Конечно, так. Ну и последний квадрат – это, собственно, то, о чем я уже немножко сказала, ежемесячные совещания. Они у нас до 2019 года проходили и в выездном формате мы проводили раз в год выездные совещания. Сейчас перешли на формат онлайн и ежемесячные встречи с коллегами. Немножко в цифрах наши показатели. 3 блока. 3 блока – это голубым поданные заявки, салатовым полученные патенты, фуксия, сиреневый цвет – это использованные патенты, экономический эффект, что для нас, конечно, как
для производственного предприятия это самые главные вещи. Этот слайд лишь только подтверждает мои слова о том, что деятельность как ЦПТИ начата не в 2020 году, а гораздо раньше. Если мы сделаем такой слайд за предыдущие годы, там точно так же будут показатели. Да? То есть эта деятельность ведется с первого года создания нашего общества. Да, мы видим рост показателей. Мы прикладываем к этому много усилий, чтобы эти показатели у нас не снижались. Особенно третий блок – экономическая эффективность. Для нас это очень важно. Мы все прекрасно знаем, что любая инновация – это две составляющих. Креативная, если можно так сказать, научно-техническая, и экономическая, коммерция. То есть нам нужна прибыль, нам нужна экономия наших внутренних ресурсов. Именно на это и направлены все наши инновации. У нас это очень и очень востребовано. У такого роста показателей, конечно, есть и обратная сторона. Это рост делопроизводства. Я сейчас в рамках доклада не буду тратить время на грустное. Мы в рамках, за рамками поговорим, если будет интересно, расскажу. Это, конечно, требует очень больших ресурсов человеческих. Это, безусловно, так. Но, тем не менее, на сегодняшний день 105 патентов у нас в обществе. 61 использован, есть куда стремиться и есть куда двигаться, есть над чем поработать. Ну, безусловно, такие усилия такого количества людей не могут проходить бесследно. Вот здесь в ретроспективе представлены наши достижения. Мы этим очень гордимся. С пьедестала вот 7 лет мы не сходим, и в этом году ровно так же мы заняли 2-е место в ПАО «Газпром». То есть есть с чем выходить на такие конкурсы. Очень приятно, что в 2021 году ВАИС, когда организовал конкурс среди ЦПТИ, конкурс онлайн-проектов, и мы были удостоены диплома победителя. Всемирная организация и Федеральный институт промышленной собственности – это большая честь для нас и большое достижение. Мы этим очень гордимся. И это было очень приятно, с чем столкнуться, получить такую оценку нашей работы. Ну, в завершение я вынесла на слайд некоторые проблемные вопросы, с которыми мы столкнулись. Но вот в процессе, когда слушала наших коллег, поняла, что здесь это скорее то, что волнует меня и наше предприятие, то, с чем мы сталкиваемся. А послушав ваши доклады, я поняла, что нету еще целого блока в самом начале. Это образование людей, учеба людей. И если у нас будут подготовленные, профессионально подготовленные, обученные кадры, мы эти вопросы уже будем решать гораздо легче. Но, тем не менее, первый и второй пункт – это мы знаем, что у нас опасные производственные объекты, что не любое устройство или технология может применяться на нашем объекте, поэтому для нас это очень важно. Ну и соответствие техническому регулированию это вообще не обсуждается. Когда мы закупаем техники или технологии, у нас, конечно, целая система в ПАО выстроена, и у нас такой проблемы не стоит. А здесь, когда мы погрузились в эту деятельность, мы вдруг поняли, что мы сами у себя внутри рождаем, создаем объекты, а так ли они безопасны, а соответствуют ли они нашим требованиям. То есть, значит, если извне к нам мы очень сильно побеспокоимся, а сами что делаем, как-то не очень об этом задумались. Поэтому вот это точки приложения усилий наипервичные. Ну, третий пункт – расчет экономического эффекта. Для меня это очень важный пункт, потому что на сегодняшний день у нас в ПАО «Газпром» такого документа нет. Мы своими силами, работниками технического отдела, создали такой документ, локальный нормативный акт «Трансгаз-Ухта», и им пользуемся. И сейчас вышли с инициативой в ПАО «Газпром» для того, чтобы транслировать единые подходы, потому что если каждый считает, как хочет, это уже немножко на анархию похоже. Мы ищем контакты и пути. Нам нужны экономисты, нам нужны критики, которые бы
взяли наши подходы и сказали, правы мы или не правы. Но пока все-таки для наших коллег в филиалах мы выработали определенные пути решения. Почему для нас это очень важно? Потому что ежегодно в обществе выплачивается от 17 до 20 миллионов рублей авторского вознаграждения. И это живые деньги. И если мы будем неправильно рассчитывать эффект, соответственно, завышать либо занижать выплаты, это может привести к серьезным последствиям. Поэтому это очень важный момент, как мы считаем. Ну, а единообразие в расчетах для меня важно, потому что мы участвуем в конкурсах. Это показатель. И если у всех будут разные подходы в конкурсе, то тогда, ну, извините, это немножко неправильно. Четвертый пункт точно так же для меня очень важный, и здесь сегодня площадка, тоже предмет для разговора и предмет для взаимодействия. Коммерциализация, о том, о чем я говорила, вторая составляющая. Мало создать объект интеллектуальной собственности, важно его внедрить. Внедрить в единичном экземпляре у нас проблем нет, у нас все внедрено. А вот сделать малую серию – это уже вопрос. Это тоже вопрос, который мы на сегодняшний день решаем. Ну и повторюсь, то, что здесь нету, и сегодня для меня это самое главное, это давайте назовем пункт 0, да, это обучение. Обучение, еще раз обучение. И мы на это интуитивно тратим очень много сил и времени. Как я сегодня услышала, все эти ресурсы есть, так надо и взаимодействовать. То есть мы можем выступать как производственная площадка, а вот коллеги из Питера, да, из Сыктывкара, имеющие опыт образования, образовательной деятельности, зачем придумывать велосипед? Надо использовать то, что есть. Ну вот, наверное, на этом я завершу свой доклад. Еще раз большое спасибо за предоставленную возможность. Ну и в рамках круглого стола готовы ответить на все возникающие вопросы. Контакты представлены, готовы к взаимодействию, к встрече. Большое спасибо. Спасибо большое, колоссальные успехи. Очень было интересно получить такую информацию. Коллеги, мы продолжаем дальше. И предоставляю слово Никоновой Светлане Александровне, проректору по образовательно-научной деятельности ЦПТИ Коми Республиканской академии государственной службы и управления. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Знаете, слушая доклады, я поняла те задачи, которые сегодня ставятся перед системой образования. Безусловно, Академия государственной службы и управления, она тоже имеет такой центр поддержки технологий и инноваций, но, видимо, в сфере вот тех проблем, тех ситуаций, в которой сегодня находится развитие этой системы в Республике Коми, мы должны усилия свои приложить больше как раз к сфере подготовки кадров для тех предприятий, тех небольших компаний, которые действуют на территории в экономике Республики Коми. Конечно, мы, безусловно, мы уже 5 лет осуществляем свою деятельность, 2017 года, и, конечно, все те основные задачи, все те направления, которые присущи таким центрам, они, безусловно, нами реализуются. Но так как мы являемся образовательной организацией, и мы находимся ближе всего к одной из самых инновационных, наверное, категорий населения, это молодежь, это дети, то, конечно, наша задача как раз именно здесь усилить свою работу, и я вижу дальнейшие направления здесь нашей деятельности. Конечно, мы, безусловно, являемся участниками всех процессов, которые проходят в нашей республике, и участвуем во всех мероприятиях, в том числе, вот уже коллеги говорили об этом, в сентябре у нас проходил фестиваль для детей, фестиваль науки для детей и молодежи, и совместно с Национальной библиотекой мы как раз организовывали курс лекций для детей в этой сфере. И мы посмотрели, было очень много откликов, более 700 просмотров как раз шло непосредственно во время мероприятия. Естественно, потом это все увеличилось, и это говорит о том, что эта категория, она тоже заинтересована в знаниях, получаемых в этой сфере.
И так как мы ближе к ним, безусловно, мы в свои образовательные программы встраиваем элементы управления интеллектуальной собственностью. Это на уровне дисциплин в креативной части, это на уровне дисциплин факультативной части, но мы видим, что та потребность в кадрах, которая сегодня существует в этой сфере, она гораздо шире. И, наверное, вот как раз сейчас было бы очень интересно подумать о расширении спектра образовательных программ в этом направлении. Насколько мне известно, в лицензиях наших университетов Республики Коми, нет ни у кого такого направления, как 270408, это управление интеллектуальной собственностью. И, наверное, нам было бы неплохо подумать о том, чтобы лицензировать эту программу. И, кстати, здесь могли бы себя реализовать, наверное, все университеты совместно, потому что сегодня законодательство разрешает реализацию программ образовательных в сетевой форме, и все университеты могли бы принять участие, поделиться своими наработками в этой сфере. И, конечно, Коми научный центр тоже мог бы выступить одним из участников реализации этой программы. На мой взгляд, было бы очень интересно объединить эти усилия. Мы бы подготовили специалистов, конечно, тех, которые нужны сегодня в этой сфере. Но, кроме всего прочего, в Академии практикуются получение дополнительного образования нашими студентами. И, конечно, наверное, в этом направлении тоже нам нужно подумать о том, каким образом сформировать программы дополнительного образования для наших выпускников, для наших обучающихся, именно с точки зрения управления интеллектуальной собственностью, потому что мы готовим специалистов в сфере государственного муниципального управления. Здесь тоже нужны люди, которые, конечно, понимают, каким образом выстраивать эту систему на уровне регионов, на уровне муниципалитетов, и в то же время люди, которые сами будут в будущем предпринимателями и организаторами каких-то бизнесов. И они тоже должны, безусловно, знать эту сферу и понимать, каким образом она устроена, для того, чтобы иметь возможность в том числе зарегистрировать свои товарные знаки, провести коммерциализацию своей собственности, потому что в мире сегодня это баснословные деньги, да, и знаем мы с вами, что есть оценка брендов крупнейших компаний, то есть на этом действительно фирмы зарабатывают колоссальные прибыли, и, конечно, нашим бизнесменам тоже неплохо было бы знать, как и из этого в том числе можно было бы извлекать прибыль. Поэтому, наверное, вот в этой сфере, в этом направлении мы как раз сейчас будем думать о том, как усиливать эту работу, подумаем о расширении спектра образовательных программ. И, конечно, очень надеемся, что все участники этого процесса откликнутся, и совместно мы вместе сможем решить эти проблемы. Спасибо. Светлана Александровна, спасибо большое. Так, на этом выступления наши закончились. Я предлагаю перейти к обсуждениям и предложениям от сторон. Алексей Анатольевич, наверное, вам слово, да? Да, уважаемые коллеги, спасибо за ту информацию, которую вы сегодня все предоставили. Мне очень отрадно и очень здорово, что вот 4 созданных на территории Республики Коми Центра технологий и инноваций сегодня являются равноправными партнерами и выступают с презентациями и делятся своим опытом. То есть мы создаем такую площадку для общения, потому что каждый из нас на сегодняшний день в полемике в собственной работе делает достаточно много, но какой-то общности, каких-то общих вопросов, которые требуют решения и усилий со стороны нас всех, вот такой позиции не было. Мы проводили несколько различных мероприятий, форумов, говорили, обсуждали, резолюции принимали, но вот услышать прямую речь, как это организовано у каждого из нас. Каждый несет какую-то свою общую там часть, да, там национальная библиотека, это там популяризация этой деятельности через проект «Школьный патент», «Шаг в будущее», через литературу, через доведение этой информации через библиотечные системы, там, коворкинг-зоны и так далее, и так далее. Вот. Коми научный центр работает с патентами уже более серьезными, с аспирантами, со стартом, с умником, с
патентованием изобретений. У вас замечательная работа в «Газпроме», конечно, организована, потому что вы понимаете, что вот эти инновационные разработки и патенты, это все влияет на капитализацию вашего бренда, и это потрясающе, потому что в мире глобальной конкуренции, которую сегодня мы наблюдаем и видим, и на рынках, которые происходят, тем более и на рынке газа, которая происходит, конечно же, это очень большая работа. Академия государственной службы. Спасибо вам, коллеги, что вы начинаете в это все включаться. Как-то вы вот у нас на года полтора вышли из не такого процесса, потому что изначально идея создания здесь ЦПТИ второго уровня, когда она создавалась в 2000, по-моему, каком 17-18 годах, да, она как раз и была в плане подготовки кадров, обучения, научения ребят, студентов, такая, знаете, миссионерская, что ли, миссия по работе с вузами Республики Коми, в том числе и с Сыктывкарским, с Лесным, с Ухтинским университетом, в части тоже популяризации этого направления. Очень здорово, что вы сегодня об этом говорите, что вы вот вернулись к этому вопросу, то, чего нам всем очень-очень сегодня не хватает. Нам не хватает в этой сфере профессионалов. Да, вот я думаю, что мы по итогам сегодняшнего мероприятия какой-то пул такой вопросов сформулируем, сделаем, да, Наталья Владимировна, и в министерство, соответственно, передадим, потому что их роль в этом тоже колоссальная. Без формирования внятной государственной политики по этому вопросу, по этому направлению, завтра у нас еще там центр, послезавтра откроется, но оно не пойдет вот как бы что ли в массы, к людям, к организациям, к предприятиям. Да, здорово, что сегодня бизнес задумался о регистрации товарных брендов, потому что все понимают, что на маркетплейсе не выйти, не продать свою продукцию. А мы сегодня видим, что, еще 2 года назад говорить о том, что можно там заказать продукты, тебе привезут домой там к назначенному времени, да, об этом говорили, но сегодня это стало просто реальностью. А в период пандемических каких-то вещей все это просто очень сильно ускорилось на всех рынках, по всем позициям. Традиционные формы торговли очень сильно меняются. И многие компании тоже начинают это понимать. Первые шаги делают с регистрацией бренда, потом начинают задумываться о хорошо забытом рационализаторстве и предложениях по стимулированию сотрудников к этим процессам. Многие это активно внедряют, но не доводят эту деятельность до конкретных патентов, изобретений, то есть не капитализируют себя, не капитализируют бренды, внедряют производство, получают экономические эффекты и дальше двигаются. Вот. Для того, чтобы эта система создавалась, необходимо усилия всех нас здесь присутствующих. Еще один важный момент, я не знаю, обратили вы внимание или нет, и все коллеги, и в том числе ассоциации ЦПТИ, Глеб, я к вам тоже обращаюсь, это в плане того, что у нас сегодня отсутствует нормальная доступная литература, которая бы простым языком объясняла и давала соответствующую пищу, соответствующую информацию. Ее на сегодняшний день, за редким исключением, у нас в национальной библиотеке что-то мы можем себе позволить приобрести, а большинство муниципальных библиотек, школьных библиотек, они даже не владеют этой информацией. Мы сегодня говорим о книгах о финансовой грамотности и учим финансовой грамотности школьников, пенсионеров и так далее. Но мы не говорим об интеллектуальной грамотности, об обучении, научении по вот этому направлению, чтобы школьники старших классов уже знали, уже понимали и могли посмотреть соответствующую литературу, как им делать, как им себя вести. Я думаю, что мы, наверное, в 2022 году попробуем выйти с такой инициативой по созданию такого пособия на территории республики. Будем искать деньги, ресурсы, в том числе, наверное, какие-то грантовые ресурсы. И попробуем такого рода литературу выпустить, либо же с партнерами, с ассоциацией ТПТИ сделать какой-то совместный проект.
тут с коллегами, вот с нами, со всеми, и запустить его в серию, чтобы оно и в школах было доступно, и в библиотеках было доступно, и в центрах творчества, чтобы оно было доступно. То есть вот для меня тоже этот момент очень важный, потому что сколько бы мы ни говорили с трибун, с афиш, с сайтов, все равно без бумажного варианта, который можно пролистать, прочитать, задать вопросы соответствующие, это будет очень и очень сложно популяризировать. Вот это вот те моменты, на которые я бы вот хотел сегодня обратить внимание, которые нужно нам каким-то образом отфиксировать. Ну и давайте двигаться дальше. Каждый из нас, наверное, что-то скажет, выскажет. И давайте попробуем собрать вот эти предложения как некую программу действий на ближайший 22 год. И когда будем проводить здесь уже такой российский съезд, 174 центра практически во всех субъектах, я очень надеюсь, что пандемия нам не помешает в следующем здесь году собраться. Я думаю, что мы получим еще более уникальный опыт, который сможем развить и реализовать на территории уже непосредственно республики, ну, тем самым капитализируя бренд Республики Коми, я бы так сказал, наверное. Вот, поэтому, пожалуйста, коллеги, высказывайтесь, предлагайте, давайте совместно двигаться в этом направлении. Коллеги, да, а можно добавить буквально 2 слова в продолжение к предыдущему спикеру? Да, Глеб Витальевич, пожалуйста. Во-первых, большое вам спасибо, и очень приятно видеть, да, что вопросы, которые вот я пытался поднять, нашли отклик, да, что вы разделяете все наши переживания, идеи, да, и считаете, что, как и мы, решение по ряду вопросов. Начну, наверное, с конца. Я вот тут прям себе сидел, тоже пока слушал доклады, выписывал некие пункты, которые могут быть интересны вам, да, и как-то резолюция круглого стола и форума. И в целом, пойду, наверное, вот прямо с конца, да, последнее, то, что было озвучено по поводу литературы, доступной, да, для школьников. Мы, во-первых, абсолютно согласны. Мы сделали такой пробный вариант и в позапрошлом году в рамках как раз-таки тоже президентского гранта мы выпустили 2 учебных пособия, вот как раз-таки они были, да, у меня на экране. Одно для, в первую очередь, ориентированное на учителей школ, чтобы они могли более качественно и продуманно преподавать, да, и привязывать интеллектуальную собственность к своим дисциплинам. Второе больше для школьников, да, которые хотели бы что-то изучить. И плюс есть маленькая такое именно методичка, да, учебное пособие, даже не пособие, а там буквально 16-страничная книжечка там, с картинками, красиво, с основной информацией базовой по интеллектуальной собственности. Во-первых, коллеги, кто не знал, вот как раз анонсирую буквально, на сайте школьного патента эти оба пособия, да, и все вот материалы, которые я озвучил, они в открытом доступе, собственно, их можно пользоваться, ими можно пользоваться, скачивать. Собственно, будем рады, если они полезны. Мы это делали своими силами, да, и группой экспертов, но если вот коллеги из Республики Коми, из библиотеки или из других заинтересованных организаций захотят и будут готовы, да, пересмотреть, возможно, пособие, адаптировать его как-то там отдельно под нужды там или ситуацию там в Республике Коми, и просто в целом подготовить, да, скажем так, обновленный, освеженный выпуск, новое издание. Мы с удовольствием, мы только рады, мы полностью поддерживаем эту инициативу, и, собственно, да, чем больше таких материалов будет доступно, тем лучше. Возвращаясь немножко назад, да, к еще более предыдущему докладчику, по поводу образования. Говорили коллеги из «Газпрома» о том, что вот образование нужно, да, и образование важно, но, к сожалению, иногда встречаются препятствия, когда руководство, не хочу никого обидеть, не всегда понимает значимость и ценность этих знаний. И как раз-таки вот касаясь вопросов политики интеллектуальной собственности, в частности, как пример, один из моментов, который озвучивается многими экспертами, да, вот в рамках семинаров выездных, о которых я говорил, это то, что как раз-таки инициатива в первую очередь в том числе должна исходить снизу. Соответственно, не то, что просто руководитель, да, у которого там куча департаментов, куча вопросов и дел, да, и финансовых, и материальных, и нематериальных, которые надо решать, он должен прям все знать, понимать, совсем соглашаться и в Википедии планеты всей, но и наоборот. Поэтому как раз-таки мы должны учить в первую очередь сотрудников вот тех самых патентных отделов, да, лицензионных отделов, многих других
которые выполняют смежные функции, чтобы они, во-первых, не только знали, да, как все это дело работает, но они в первую очередь понимали, как этот процесс настроить у себя. То есть, чтобы они могли донести эту информацию, да, уже в непосредственном общении с руководством там, и департаментов, и организации и всего остального, о том, как это делается. И не то, что это просто именно важно, да, подчеркиваю именно, как это сделать. Это вот то, что мы стараемся донести и чему, собственно, стараемся научить. Также вот было озвучено, да, о том, что обучение должно проходить такое более корпоративное, да, вот, собственно, у меня это тоже в слайдах было, и в целом еще раз акцентирую, что если есть какой-то запрос, какая-то необходимость в конкретной теме, в конкретных там сроках, да, в конкретных вопросах, которые хотелось бы более подробно изучить, мы со своей стороны готовы оказать всяческую поддержку, да, и в Республике Коми или там на базе других вузов, если нету экспертов, подготовить, да, и специальную программу, которая все эти вопросы будет охватывать, и предоставить экспертов, которые готовы это прочитать, да, ну вопрос там, онлайн, офлайн уже другая тема для обсуждения. Поэтому тут со своей стороны даю полное согласие, да, и выражаю готовность и свою личную, и всех наших коллег в участие в процессе. По коллегам из вуза, которые выступали, собственно, опять-таки очень приятно, да, что возник вот этот вопрос по поводу лицензии, по поводу того, что, во-первых, очень здорово, что у вас в вузе уже дисциплины по интеллектуальной собственности так или иначе, там, или факультативов, или как-то включены в учебные программы. Если же есть необходимость, потребность и желание в подготовке именно программ, посвященных полностью интеллектуальной собственности, то тоже, да, как я уже говорил, у нас опыт есть, мы делали, да, там, подстраивая под специфику вузов разные пакеты лицензионных программ, соответственно, если нужна какая-то помощь в составлении программ, учебных планов, подготовке к лицензированию, по этому направлению, мы тоже с удовольствием примем участие и окажем всевозможную поддержку нашим коллегам из любимой республики Коми. Вот, у меня есть еще пара моментов, которые выписаны, но они такие уже, наверное, более маленькие, более предметные, там, касающиеся участия там, Республики Коми в слете, не знаю, возможных вариантов проведения подобных слетов в рамках наших проектов непосредственно в Республике Коми. Но это, я думаю, что мы уже потом в дальнейшем просто через организаторов передадим всем докладчикам и будем рады всевозможному сотрудничеству. Вот, постарался вкратце. Спасибо, Глеб Витальевич. Коллеги, Ирина Анатольевна. Да? Ну, я вот хочу отметить, что я чем больше слушаю Глеба Витальевича, тем больше восхищаюсь, ну, системностью подхода, причем такой, мне кажется, пронизанной любовью к детям. Ну, у меня вот такое ощущение, я не знаю, но хочется вам какой-то очень большой комплимент сделать, потому что мало сейчас таких людей, и то огромный вклад, который вы сделали. И если вы поможете нам здесь, в республике, да, потому что я вот сейчас сижу и думаю, что меня в первую очередь волнует. Наверное, меня волнует проблема с кадрами. Вот я слушаю, да, мы базово, у нас на предприятии базово все технари. Ну, там, понятно, есть вспомогательное производство, я имею в виду в основном своем, да, технари. Но внешние вызовы диктуют нам необходимость владеть, то, о чем я озвучивала, экономикой. И мы все должны стать вдруг по мановению волшебной палочки экономистами. И как это должно в одночасье произойти, непонятно. А потом взмах еще одной волшебной палочкой, да, и мы должны стать юристами. Вот будет у нас время пообщаться немножко за пределами, да, с удовольствием пообщаюсь вот и пользуюсь тем, что я в этих стенах академии, вот расскажу о проблемах, с которыми мы столкнулись последние года 2-3. И, к сожалению, наши юристы штатные, они заточены на другие вопросы. А проблемы авторского права – пустота. Я вот не могу слова другого подобрать. И мы, опять же, работники, вот технари, сталкиваемся один на один с юриспруденцией. Мы идем, ну, в суды, и есть такие, ведь наши авторы не только всю жизнь работают, они иногда на пенсию уходят, и что-то дальше происходит. А еще, к сожалению, они иногда умирают.
И что дальше происходит с авторским, это еще более интересная история, когда появляется масса родственников, претендующие на все эти вещи, и мы снова сталкиваемся с этими проблемами, и производство уходит куда-то очень далеко. И на все на это сверху накладывается проблематика, когда вот задаешься вопросом замещения кадров, когда происходит, ну, естественная ротация кадров, да, кто-то уходит, и думаешь, как же подобрать специалиста, кто же нам нужен? И, о чудо, у нас в штате патентовед не предусмотрен, у нас инженеры, да, это доп. Нагрузка, ну, что называется, взяли на плечи и несите. На ум пришел великий фильм это про Новый год «Чародеи», да, помните, как Гафт? Палочкой в конце, волшебной, да, скромнее, по 2 желания на одного, да, вот, и все хочется, как сказать, коллеги, ну, поскромнее, когда функционал на производственника нагружаете. Я хочу сказать, акцент поставить на том, что вообще-то функционал технического отдела немножко другой, да, а если посмотреть, чем мы сейчас занимаемся, то, ну, не безграничны силы людские, это точно абсолютно. Поэтому мы, конечно, внутри себя изыскиваем внутренние резервы и становимся такими вот многогранными, наверное, природными самородками, и наша жизнь ограняет нас, и мы становимся из бриллиантов, превращаемся, вернее, из алмаза мы превращаемся в бриллианты, но это, наверное, такое слабое самоутешение. Очень хочется, чтобы кто-то немножко в этой деятельности помог. Вот. Поэтому, если мы вот воспитаем эту культуру, правильно, ведь Алексей Анатольевич сказал, сейчас так легко заказать себе еду к назначенному сроку, и мы не задумываемся о том, что если мы хотим, и мы все знаем, если мы хотим кушать, мы встаем, идем в магазин и покупаем еду, а еще проще заказ, нам ее привозят. Вот, наверное, где-то в идеале мне хочется, чтобы жители Российской Федерации, всего мира знали, что если тебе пришла в голову идея, то ты должен сделать вот так, и у тебя будет все хорошо на выходе. Ну вот если это когда-то сбудется, это было бы здорово. А для этого система, то, о чем мы сегодня говорим. Если мы вот так выстроим таким образом взаимоотношения, и если нам помогут вузы, то понятие дополнительного профессионального образования, оно будет очень востребовано. Конечно, у нас на предприятии прям вот такого потока специалистов, ну, там, патентовед или там, да, конечно, оно востребовано не будет, это однозначно, да, то есть мы не будем заказчиком такого большого количества, но как дополнительное образование это очень даже востребовано. А тем более, если посмотреть Республику Коми, то все-таки добрая треть наших структурных подразделений в Республике Коми. Вот. А там мы уже, может быть, и замахнемся на Вильяма нашего Шекспира, да, и пойдем и по другим регионам, потому что и там. Но пригласить на повышение квалификации в Республику Коми и уж Сыктывкар, который здесь в академию, который здесь совсем под боком, это, конечно, очень большое благо. И еще раз я хочу сказать большое спасибо. Вот онлайн-общение – это ценно, но очное общение – это бесценно. Вот сегодняшняя наша встреча, особенно в такой хорошей, конструктивной деловой обстановке, я думаю, что мы будем друг другом и питаться в хорошем смысле информационно. Очень хочется пообщаться и выстроить взаимоотношения. Большое спасибо всем. Спасибо, Любовь Борисовна. Да? Да, огромное спасибо. Это очень замечательный круглый стол, потому что действительно можно сказать о проблемы научно-исследовательских институтов огромные. Мы можем потерять, вот мы держимся, наверное, на своем энтузиазме, потому что ни трудовой кодекс, ни штатное расписание не предусматривает ни отдела трансфера технологий. Мы научно-вспомогательные. У нас зарплата у девочек 25 тысяч рублей. У меня зарплата, как у начальника, 30 тысяч. Мы не уходим, потому что для меня важен имидж Коми научного центра. Мы патентуем, мы работаем по выходным. Почему? Потому что работа с творческими людьми – это вообще за благо, я считаю. Да? И мы общаемся с такими людьми, которые действительно по жизни занимают активную позицию. То есть это люди, которые
творческие, которые лидеры, которые, ну, которым просто нужно помочь для будущего. И действительно к нам никто не пойдет. У нас было 5 человек штата при центре, сократили, оставили одного. То есть я хочу сказать, в первую очередь нужно, вот у меня прям слезы накатывают, да, в первую очередь всех руководителей научных центров реорганизовали, собрали все институты, да, нужно обучить и дать понять, что да, мы экономисты, юристы, технари, то есть нам приходится разбираться. Сейчас вышло новое постановление правительства 24 ноября о том, что при выполнении госконтрактов оформляются интеллектуальные права, и предприятия, ну, в том числе и, видимо, НИИ, должны в течение 2 лет реализовать это право на использование. Наступает ответственность или передать третьему лицу. Пока разъяснений нет, но тем не менее мы должны выходить на рынок со своими этим. Кому работать, некому. А руководство, ну, я имею в виду, ну, просто в науке так удобно, понимаете? У них хорошая зарплата, 200% доплата идет, да, и 3 публикации в год. Ну, я не знаю, может, там 5, но там еще что-то. Вот. А нас, то есть это благодаря только Институту химии Александру Васильевичу Кучину, корреспонденту РАН, Светлане Альбертовне, мы еще держимся. А так вот, то есть трудно удержать, мы действительно командой работаем, и нам нужна поддержка и Министерство экономического развития, потому что форумы мы проводим, вот последний форум мы проводили на свои деньги, потому что мы не хотим бросить эту традицию. Огромное спасибо вот Елене Леонардовне, да, Глебу. Мы, вот, я не знаю, по крайней мере, вот мы всегда читаем ВКонтакте ваши странички, то, что ту работу, те планы, и те вот для детей, те книжки, которые вы подготовили, да. В общем, мы это все... И что нам дает вот, ну, участие в этой программе международной? Это прежде всего общение, потому что Центр технологий и инноваций, вот этот... программа, она объединила, по сути дела, вот энтузиастов и профессионалов всей России. Мы общаемся с Белгородом, с Хабаровском, с Санкт-Петербургом, с Москвой. Мы делимся вот опытом. Да, сейчас вышел новый стандарт по нематериальным активам. Мы еще бухгалтера вдобавок, понимаете? Это вообще... То есть на нас все никто не знает, а мы должны разбираться, потому что, ну, как бы все должно быть в управлении, а управление – это единая система. Поэтому, конечно, мы сейчас и положение разрабатываем по управлению, куда там включаем и учетную политику для бюджета. И, в общем, мы хотим, чтобы, может быть, проявил инициативу Роспатент, может, проявил инициативу, ну, Министерство экономического развития, но чтобы статус наших подразделений в НИИ был поднят. То есть нереально на 25 тысяч найти людей. Спасибо. Алексей Анатольевич, подытожим, да? Ну да, Глеб, у меня к вам тоже родилось определенное предложение, так как вы все-таки ассоциация, представляете наши все интересы. Давайте, может быть, сделаем совместное письмо, кому мы накидаем, вам перешлем. Все-таки некое обращение в федеральный центр в части поднятия статуса вот таких подразделений при академиях. Ну, я так понимаю, что это не только там проблема сейчас коми-научного центра, я думаю, что это по всей России так или иначе будет возникать. Просто есть, ну, определенная вероятность, что мы определенный пласт людей, конечно, которые занимаются именно с точки зрения науки, ну, в ближайшие несколько лет, как это обычно бывает во время реформ, ну, можем потерять, как это было в свое время с Национальной библиотекой, когда после 90-х годов потребность в патентовании, в патентах, ну, она исчезла. Да, и благодаря инициативе одного человека
Вот, этот центр сохранился, и не были уничтожены документы, выброшены, хотя много раз предлагали освободить и полки и так далее, и так далее. Мы там разные периоды проходили, и американской литературой нас заваливали, где мы должны были на первые полки ее ставить, там и везде пропагандировать, и Сорос там активно все это финансировал, и так далее, и так далее. Но вот и остаются люди, которые за идею, они это еще вытягивают, выдерживают, но они уходят, к сожалению, это поколение, выходят на пенсию, плюс, не буду скрывать, еще и коронавирусные все эти наши истории выхолащивают, как бы, да, вот, поэтому вот это на самом деле вот очень важно, потому что зарплаты и такие направления, и такие профессии на сегодняшний день, конечно же, становятся как бы редкостью на многих предприятиях, организациях. Если это коммерческий сектор, он еще может как-то себе позволить. А вот что касается бюджетного сектора, мы тоже сегодня при Национальной библиотеке не можем там ввести какую-то штатную единицу под названием там патентный поверенный, да, мы ее вуалируем там библиотекарем первой категории, второй там категории, условно говоря, да, и с помощью каких-то доплат пытаемся как-то этих людей удержать. У меня сегодня 2 специалиста, которые вот выйдут за стены библиотеки и найдут себе работу, честно говоря, на рынке очень быстро и очень легко. И проблема удержания вот таких специалистов, она, конечно, я и думаю, и в академии то же самое, государственные службы, вот, везде, где есть бюджет, это есть на сегодняшний день вот такая серьезная проблема. Юлия Павловна, может быть, со стороны Министерства экономики и развития промышленности этот вопрос как-то тоже обсудить, проговорить, не знаю, ввести какие-то региональные, может быть, доплаты. Сейчас модно там и врачами, и учителями и так далее, но это тоже целый пласт работы, который супер важен для региона. С точки зрения развития здесь как раз инноваций, перехода от, как мы говорим, там, добычной экономики региональной к промышленной экономике, к новым технологиям знаний, коммуникаций. Ну, я уже повторяюсь, поэтому давайте мы такой шаблон письма мы приготовим, и, может быть, Глеб, если вы позволите, от меня ассоциации направим в федеральные органы власти, хотя бы какое-то движение тому придадим, если вы не возражаете. Да, конечно, коллеги. На самом деле сейчас как нельзя лучше, наверное, время, потому что, как вы знаете, да, вот через 2 недели, 15 числа, состоится в том числе такой тоже онлайн-съезд всероссийский ЦПТИ, организованный ФИПСом и ПТБ. Поэтому, да, конечно, безусловно, с точки зрения постановки процесса, Наталья, наверное, в первую очередь к вам, да, обращаюсь. Нужно тогда вот это обращение, вот эту идею вписать в резолюцию вашего съезда, в рамках съезда, который пройдет 15 числа. Вот, безусловно, тоже это предложим включить в резолюцию уже съезда всех ЦПТИ. И тогда, собственно, мы уже сможем идти, с двух сторон. Да. С одной стороны, ФИПС сможет, как представитель всех субъектов, да, в этом отношении писать письма выше уже там на какие-то уровни правительства, да, и комитетов. И мы со своей стороны тоже, безусловно, информацию сможем передать вот там и в партнеров, да, с которыми общаемся, там и в Совет Федерации, и в министерство, и в разные остальные организации. Поэтому да, у нас сейчас есть 2 недели, как раз, я думаю, более чем достаточно, чтобы мы смогли уже как конфиденциальную часть, да, такой документ составить, написать. Конечно, с удовольствием окажем всяческую поддержку. Да, Глеб Витальевич, с нашей стороны письмо к вам мы отправим, и проект резолюции тоже подготовим. Поэтому в этом плане сработаем. Алексей Анатольевич, все, завершаем, да? Юлия Павловна, пожалуйста. Со своей стороны, со стороны Министерства экономического развития, конечно, хотелось бы сказать, что мы поддержим все те инициативы, которые будут указаны в этом письме. Конечно, мы вот все тут вместе давно работаем. Были у нас очень активные годы, конкурсы, премии, субсидии, гранты и так далее и тому подобное. Хочу сказать, что каждый год перед формированием бюджета мы выступаем с инициативами, чтобы всю эту активную деятельность продолжить, но не секрет, все читаете и знаете, что у нас бюджет становится с каждым годом все более социально ориентированным, поэтому
немножко вопросы инноваций сдвигаются пока, надеюсь, что пока на второй план, но тем не менее мы, конечно же, будем дальше все вместе работать, мы не отказываемся от этих всех идей, поэтому хочу сказать, что большое вам спасибо всем тем, вот как я уже сказала, нашим помощникам, что на вашем энтузиазме, на вашей инициативе все у нас в республике активно эта деятельность продолжается, как бы все на слуху, скажем так. И я думаю, что мы совместными усилиями продолжим эту работу. Вот ваше предложение, Алексей Анатольевич, может быть, по поводу этих. Конечно, мы это все проработаем. Вот. И я думаю, что вот через год, когда мы встретимся уже на общероссийском таком съезде Центров поддержки технологий и инноваций, нам уже будет чем похвастаться, я очень надеюсь. Вот, по крайней мере, какие-то первые шаги в любом случае мы сделаем. Поэтому всем вам большое спасибо. И очень было приятно сегодня всех услышать. Тот объем работы, который всеми проделывается ежегодно, он, конечно же, я думаю, что обязательно даст свои плоды. Так, коллеги, спасибо огромное. Мы завершаем наше мероприятие. Глеб Витальевич, спасибо за то, что вы всегда рядом. И ваша помощь неоценима и сотрудничество. Я думаю, что оно будет продолжаться и из года в год и становиться наше партнерство крепче и крепче. Поэтому мы прощаемся. Всего доброго. До свидания. Завершаем эфир. Да, да. И в заключении для нас, для всех, коллеги, смотрите, мы тогда проект резолюции, ну, назовем это пока проектом некой резолюции, там оформим, давайте сформируем полностью, мы 2 дня еще сегодня работаем, сегодня, завтра, послезавтра, где-нибудь 7 числа, мы направим ваш адрес всем, вы его посмотрите, все ли мы учли, какие-то моменты, может быть, нужно дошлифовать с формулировками, чтобы это всех устраивало, потому что все наши работодатели в перспективе будут это рассматривать и смотреть, да, чтобы там что-то лишнее мы не вписали, не в плохом смысле, а комфортно, чтобы было. И 2 дня вам дадим на рассмотрение, и к концу следующей недели уже пакет документов передадим коллегам в Санкт-Петербург, чтобы на вот этом всероссийском форуме, который должен был пройти в этом году в офлайне в Нижнем Новгороде, да, его перенесли теперь в онлайн режим, чтобы там тоже идеи и предложения, которые от нас звучат, также вошли в резолютивную часть того большого форума, того большого съезда, который будет проходить в ближайшее время, 15-го, по-моему, они числа его делают. Да, вот. Ссылки на подключение мы, наверное, тоже всем вышлем, дадим. Если это, ну, как бы уместно, я думаю, что уместно, 174 центра ЦПТИ, мы все вчетвером входим, ну и будем продолжать работать тогда. Спасибо всем за участие в таком хорошем, замечательном мероприятии. Спасибо, что мы видим друг друга. Я думаю, что мы сейчас еще пообщаемся и подружимся все.